Так, пришел мне аудиокабель. Мешочки. 3,5 джек. Стерео кабель. Довольно-таки крепкий, чувствуется, тверденький, толстенький и имеет матерчатую оплетку. Так, подключаем к аудиоколонке. AUX Play 音频输入播放. Подключаем к телефону. Вот она играет, наша колоночка. Довольно-таки длинный кабель. Наверное, метр или 90 сантиметров, как написали. Такой вот кабелек. Очень качественный. Это, наверное, самый лучший, который я заказывал. Такого плана. И недорого. Коннектор. Бывает, они тут отклеиваются, но это как бы редко, если сильно тянуть.